Всем привет! Продолжаем играть в Genshin Impact. Сегодня я планирую пройти квест, который недавно разблокировала. Так, сейчас я его найду. Да, это квест «Летнее морское путешествие». Я еще даже без понятия, что именно там будет, но попробуем. Кто бы это мог быть? Я подозреваю, что, возможно, это Кадзуха. 很少有这么难念的东西，我读的不太顺。一听就是飞下来的留言，怎么办？将注视你迈入位于幽夜净土的无上王城，速来觐见，以祝圣之名向我宣誓，与我同往世界之敌。哦，Господи！总之，飞希尔小姐留下这条口信，让二位到教堂前的广场去。 等你们有空的时候去那里找他吧，他说他会一直等你们。口信内容那么抽象，要求却这么具体。菲希尔让我们去教堂前的广场，那还是不要让他等太久了。我们赶快去看看吧。Ну что ж, пойдем посмотрим. Куда нас там затянет? Так, наверное, будет проще телепортнуться. Хоп. Чем плутать по улицам, лазать по стенам. Все, как я люблю. О, и Мона тут. В общем, синдром восьмиклассника, как говорится. 刚刚还说别人是家臣，现在又说人家是护从。哎呀，小姐心情好的时候，措辞难免有些夸张，还请见谅。 菲希尔，你找我们对吧？居然自己先聊得热火朝天的，快告诉我是什么事让人这么开心。永夜的絮语将汝召回本皇女身侧，很好，很好。此即祝圣之恩典，至夜之赐福。Господи, 在此向二位献上小姐与我诚挚的问候。你来，птица переводчик。我是很想好好打招呼了，但根本不知道从哪里开始接话。一般人在这种情况下只会说：“嗨，旅行者，最近怎么样？”哼哼，他与本皇女犹如浩瀚天穹中的半生双星，本次会面昭示着何种命运？正是，那几次吐此情。 还请不要说出如此缺乏想象力的发言。梅基斯图斯琴归赴幽夜净土已久，早已成为本皇女麾下首屈一指的宫廷大法师。他只是在将我的姓氏而已，别介意。今天是菲希尔托凯瑟琳传话给你，让你到这里来的，对吧？嗯哼，不愧是大法师。 这一切也浮现在汝的占卜中了吗？这种事还需要算吗？是你自己说已经给凯瑟琳留了言的。失态了。总之，我也是被他捶着门板叫出家门的。接下去，
不论他说什么，你都不要太惊讶哦。小意思，我们见过世面，不会怕你们的啦。诸位家仆，背负着黑暗宿命的我之故乡幽夜净土，现已重临世间。等一下，我不理解。Пайман понимает шутки только про еду. 只有我之御史有幸得知，幽夜净土正在蒙德附近。哦，不不，怎么会这样呢？我知道听起来很离奇，但这次的消息不是空穴来风，我能作证。事实上，菲希尔他……麦基斯图斯卿。好吧，好吧，真是的，为什么本天才占星术士也要被迫参加过家家游戏啊？其实，皇女殿下昨天在城外偶遇了火花骑士可莉，皇女与可莉小姐互闻大名已久，当时天色已晚，皇女殿下本着关怀与慈爱的原则，亲自陪可莉小姐一同返回蒙德城。途中，皇女殿下将自己的身世告诉了可莉，善良的小骑士悲伤于故国覆灭的故事。哦哦，那个名叫幽夜净土的地方是真的灭亡了吗？不会，凡人呐，汝的真诚与悲悯之心打动了本皇女，不妨告诉汝，幽夜净土是不灭的。真的吗？那要怎么才能让你的故乡长出来呢？既然汝诚心诚意的叩问，赐予我静谧之乐土，赐予我无双之青木，赐予我时间与风，令世界苏生。复述故事就不要演了吧，说重点。简单的说，可莉送出了一座岛作为复现幽夜净土的伟大圣土。原本我也不信，直到看见这封信。那可莉，я так понимаю, что Ли из богатой семьи, она могла подарить остров? Окей. 对。这正是上天赐予小姐的绝佳机会，旅行者阁下作为重要的家臣，理应一起见证伟大的时刻。这座海岛，我怎么好像有印象？旅行者，还愣着做什么？幽夜的王座正在呼唤，集结在本皇女麾下，成为锋刃，执于我手。斩断。他应该只是想邀请你们一起去那座岛而已。话说回来，我总有种感觉。最好不要算有关那座岛的事。哎，为什么呀？既然跟可莉有关，就有可能跟她妈妈有关，那就是跟老太婆有关。我才不要！万般全能的你，走遍远山大川，读得出星屑坠落掌心的轨迹，见证过雨水汇入命运的浮现。去为小姐找出前往命运之圣土的航路吧。原来只是不认识路啊。哼哼，既然你有求于我们，那我也告诉你，我们正是火花骑士可莉的好伙伴，命运的引路人。哼哼，你怎么不演啊？于此登场，见证者、引路人、幻梦的编织者、旅行者。不是不要。Я должна этот пафос запринскринить. Зоушан, 旅行者，你说你有门路，那这次前往小岛，不是，前往圣土的路就交给你安排了。行行行，梅吉斯图斯亲要回去收拾行李加补眠了。诸位大人、殿下、阁下，我们明天9点在城门口集合吧。哦，就这么办吧。赐汝无人侵扰的深眠，梅基斯图斯卿。小姐的意思是，各位晚安，明天见。哎，真是够了，晚安。Я чувствую, это будет забавно. 我累死了，我累死了。为什么你们都有正常的角色，我却要演皇宫里的包食挂钟啊？不过，
妖夜净土时间12点整。既然是要去不可思议的海岛，肯定得找一些一看就有奇思妙想的人帮忙，对吧？说到奇思妙想，这整座蒙德城里除了凯亚，就属那家伙鬼点子最多。这个时间点，那家伙一定在酒馆里。我们立刻出发，找他来帮忙。Так, это задание продолжается. Сначала мы отправимся в бар. Бежим, бежим. Я хоть в том направлении бегу. Вау! Вау! Ну и команда! Уэй, эти два гада, как они в Монде? Ай-яй-яй, действительно пришли. Скорее, присоединяйся к нам, приятно беседовать. Я почему-то думала, что в баре мы будем искать Дилюка. Или Дилюка. О, путешественник, Пай Монг. Только что сказал о вас двоих, лично сразу подошел. Действительно чудо. Хм-хм.此为之无巧不成书。万叶星夜，你们两个怎么到蒙德酒馆来了？而且还跟卖唱的坐在同一桌。卖唱的，真是个有意思的外行。看来小哥你是声名在外，唱歌很有一套。可惜不是摇滚，不然就能跟星夜一起表演了。没想到几位全都互相认识。我的新朋友是老朋友的他乡之友。 机会难得，干脆大家成立一个兴趣小组吧，就叫自由情诗社什么的。哼哼。对啊，这次我想外出采风，寻找新的作曲灵感。万叶也想外出走走，就一起过来了。上个月北斗姐办了场大型饮酒会，起名叫音节痛饮锦标赛，我帮着奏乐，就是那一次认识了万叶。 星燕看似不羁，对音乐的理解却极为细心独到。可不是嘛，万叶能用树叶当乐器，在我朋友里也是首屈一指的高手了。我们从璃月出发，穿过石门一直往前，就进入蒙德境内了。沿途还看到了一片漂亮的庄园，真不错。哦，说起来，那座庄园也是我们朋友名下的资产呢。真的？你们朋友可真多，住在那样的地方。 你周围朋友一定很热爱生活吧？应该是吧。人会与志趣相投的人走到一起，可见旅行者和派蒙也与那位朋友一样，有良好的品味。哇，你真会说话，不像这家伙，老是吐槽我。对，你们知道据说规模很大，足以横跨提瓦特七国的那个红色巡回吗？ 哎呀，雷声大雨点小，反正就是个音乐盛典，主办还坑过我。虽然上次放了我鸽子，但听说他们还在活动，我是很想再见见那位负责人。可没想到盛典又没了下文。该不会音乐全靠灵感？说不定他们是因为没有灵感才终止了演出。不过嘛，你们的路也没有白走，这一走就走到了我这里。嗯。 走入了音乐殿堂。音乐殿堂里可不只有好听的旋律，还得有精妙的故事，这样才能被吟游诗人认可，对不对？当然当然，你太懂吟游诗人了。
作为报答，我愿意为你讲一个故事。小哥，你说话真逗，吟游诗人都这样吗？我在别处旅行时也遇到过其他吟游诗人，但没有一位像你一样风趣幽默。想必我们之间有想象力上的差距，所以接下来我要讲一个异想天开的故事给各位助助兴。传说大海中央有一座绿宝石般的岛屿，嘟嘟大魔王带着他的臣民幸福快乐地生活在那里。每一个嘟嘟可出生后都会跃入水中，有些游泳，有些则被浪冲走，来到蒙德，成为小孩子的好朋友。嘟嘟可在蒙德交到了新朋友，火花小骑士。然而大魔王不同意，要求小骑士前往岛上证明。于是，小骑士带上他最重要的伙伴，穿过风浪抵达海的中央。但魔王不在那里，魔王撒了谎，没有试炼，没有火焰与审问。小骑士的魔女妈妈在那里造了一座夏日之城，作为礼物送给他。夏天是爱的季节，是自由与放松的季节，所以来到这里的人们，请你歌唱，起舞，请你快乐。故事就到这里。Я смотрю, уже собрал Винти аудиторию. Ёй, Иса. Шода, я хочу на пен 海岛 看看了. 旅行一事, 果然不能提前计划. 随时出发, 身随心动才是上选. 你们喜欢就好. 桌上有酒, 我有故事. 所谓缘分就是这样的东西吧。好，为音乐干杯，旅行者，一起啊。别担心，不想喝酒的话，这里有果汁饮料啊。那我要一杯果汁，去选这个颜色的好了。Опьянила от сока。啊，我也。哎，糟了，小哥怎么喝醉了？喝点儿。哎呀，好像不小心摆了混入一点酒精的果汁。不好意思。喂。Винти алкоголик。喝了这么多杯，也该聊聊正事了。你找我一定有重要的事，对吧？这么一说才想起来，我们不是来喝酒的呀。Винти, нам нужно серьезно поговорить. Так, только что же был здесь, уже куда-то убежал? Тоу дао чэ ли ла. Во нэн ганчжуэ дао, ни яо шо дэ хуа ти кэн дин хэн ёу чю. Цинь рэн чэнь мама вэй цзи да цао дэ ли ву,送给了冒险家朋友，相信你们应该也猜到了，那封信啊，绝对出自爱丽丝女士之手。果然是这样啊！不仅如此，今天我还在去酒馆的路上遇到了两个人。秦团长，或者图书管理员丽莎，一对母女，都长着长长的精灵耳朵，有着令人惊讶的可爱性格。是爱丽丝和可莉。叮咚，猜对了。哦， ничего себе, то есть значит мама Алисы где-то здесь? Ой, мама, вернее, Кли где-то здесь. 布老魔女带着小小的骑士一起外出度假，而我正好遇到他们。作为问候，神奇的女士给了我一份礼物。她还说，如果遇到有趣的朋友，就与对方共享这份礼物。所以，现在我把它给你。Ну что же это? О, бомбочка! 火星都拔了，不会爆炸的了。
拿着它吧，这样一来哪怕你我分隔两地也能像这样对话哦。哼哼，它叫做嘟嘟通讯仪，能让相隔千里的人们保持联络，不过不是什么时候都能用，使用次数也有限制，只在近期提供给有缘人。据说发明灵感来源于异世界，不愧是爱丽丝女士。她和可莉让我转告你们，带上这个，与各位伙伴一同前往海岛，哦不，圣土。至于怎么过去，别担心，假日的策划者自有安排。出城门过桥右转，你就会见到为你带去快乐的东西。听起来你们俩串通一气。怎么会呢？我在你们心里是那种人。旅行者，你可是我的朋友，身为朋友，我当然要送你带来快乐的东西了。你怎么能这样想我呢？好吧，麦唱的虽然很爱胡说八道，但也是我们重要的朋友呢。正好我也想度假了。说起来，刚才万叶和星夜也表现得很感兴趣的样子，问问他们要不要一起去吧。Они тут подслушивают, нет еще? Голела. Коси, Ваня 还在酣睡，他对酒精不太行啊。星夜，你们要不要跟我们一起去海岛玩？冒险，冒险。哎，他这是不想去了？刚刚还一副很感兴趣的样子嘛。Я думаю, мы воспользуемся его пьяным состоянием и заберем его с собой. Ха-ха-ха-ха-ха. Ванье, это 家伙, 再怎么老成也是个对新鲜事物感兴趣的年轻人呀，所以才会一高兴就分不清果汁和酒。既然是这样，就更不该错过海岛之旅了。要知道，这座岛屿可是拥有连吟游诗人都交口称赞的美丽景色啊。啊，就这么定了。我们怎么过去？听说有人安排了，刚巧这次还有其他朋友一起，我们约了明天早上在城门口集合，等人齐了一起出发。嗯，旅行者。哦，对，他们还不认识菲谢尔。是这样的，有位来自异国他乡的尊贵皇女将携大臣们参加本次旅行。啊？新鲜，你是不认识吗？那个派蒙，我没别的意思，就是以防万一问问。你这么积极的推销旅游，我总觉得那些奔着红色巡回赶去别国，最终却被放了鸽子的人，不就啊？我就知道没人信。大家不要担心，明天早晨各位就会见面了。不论是皇女、臣子、会说话的乌鸦，还是异乡剑客。别国乐手，大家都是夏日海岛的贵客，不是吗？啊，说得我好期待呀。我就不了，这几天还有工作。Винти с нами не пойдет。不会吧，卖唱的居然要工作了？我答应一位长着猫耳猫尾的小女士，要为她的酒馆唱歌揽生意，打败竞争对手。啊，对，就是有六指桥色的这一家。Я, кстати, так за все это время не дошла до кафе или как ресторан, бар Дионы. Не будешь ты могомим, ма? 我可以在屋顶商场。他说，只要能在营业额上占优势，就愿意帮我整个月。Винти продался за вино. 这种好事，简直是为我量身定制的。所以别在意我，你们几个玩得开心。今年夏天。一定会非常有趣吧。Ой, бою, нет, нет, я не хотела с тобой говорить. Отпусти меня. Так, нам нужно в 8 утра.
Так, я надеюсь, выход где-то здесь. Да, вроде где-то здесь. Этот пафос. 小姐, 恕我直言, 这句, 在此什么什么, 似乎不是您的口头禅呢? 自然不是, 本皇女不过是曾经耳闻城中, 是征用大陆各地富有智慧与勇气的真言, 以彰显今日之尊殊。 我看看, 啊, 还真是别人的口头禅。 哇, 你们真早, 你们来了, 后面的几位是, 容我为大家介绍此二人乃是来自稻妻的传奇浪人武士和来自璃月的音乐先锋奇彩你们好啊我叫星夜是璃月人喜欢摇滚乐好天气和令人开心的好事这位小姐一定就是派蒙叔的皇女了吧看起来就不一般听说你从异国来想必是个厉害的人物还有这位戴帽子的小姐我听家里人说 最富有智慧的学者通常都会准备一顶尖头帽你这个女人啊不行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 不
识你，我叫莫娜，是个占星术士。啊，很高兴认识你们。莫娜可厉害了，无论是什么样的人，她都能摸清对方来龙去脉。皇女与占星术士，还有能言善道的乌鸦家臣。与各位相比，我实在平平无奇。在下方圆外夜，来自道七，很荣幸认识各位。这位万叶，报上汝的力量与名讳。哦，小姐的意思是，您于何处高就，可有什么特长爱好？Господи, эти прекрасные переводы высказываний Фишель, это прям. 这，在下只是一介过客，身无长物。呵呵，我们这位朋友武艺高强，能接下别人招架不住的攻击，更能挥剑如闪电。凡人根本无从想象。啊，是这么厉害的人物吗？我看看。啊，这你好万叶，非常高兴认识你这样厉害的剑术大师。我们一行人在海岛的护卫工作，能委托给你吗？幽夜净土的宫廷侍卫长已然就位。连梅基斯图斯琴都这么说，看来您实力了得。好的，梅什么梅？叫我莫娜就好了啦，不要再喊那个奇怪的名字了。说起来，梅基斯图斯琴，我们问他怎么去圣土了哦。嘿嘿，传说中的大魔女给了我们伟大建议，来吧，大家跟着我。Так, вперед на поиски приключений. Ой, что-то там прикольненькое, я уже вижу. Ой, какая милота с кошачьей мордочкой. Хе-хе. Со злой кошачьей мордочкой.我们的交通工具。不知怎么搞的，突然一点都不想去了。好别致的东西，长得是不是有些像锅巴？锅巴，
是万民堂那只神奇生物。这么一说还真有点虽然刚才是我做的介绍，但我也不觉得这东西能送我们去海岛。哼，我明白了，原来如此，原来如此。啊、哦，好一道圣才之雷，烧灼之门，与本皇女断罪现世的做派万分契合。来吧，奥兹，为我打头阵的正是在下，小姐自己是不会动的。进去了，消失了。这当真是前往圣土的断罪之路？安全起见，算一下吧。我梅基斯图斯琴，这可是那位爱丽丝大人的造物，请不要这样牺牲自己，跟我。对啊，怎么忘了？выглядит недружелюбно, хотя и милашно. Я думала, нам покажут внутри, как все это выглядит. 为谁啊？不要挤我！慢慢来，我们。飞仙儿，不要踩我辫子！啊，不是蛇吗？飞起来了！各位注意安全。Блин, по-моему, так прикольно можно было это обыграть. А нам показывают черный экран. Что-то происходит. Оу. 总算落地了。刚才到底经历了什么呀？啊，好美的地方，有风有海，又很宁静。Ой, зонтики с ушками, какая прелесть. 风中有好闻的气息。一看到这片大海，我心情就好起来了。生命之海，苍之大地。小姐，我们终于抵达了圣土。这里足以令幽夜净土苏生。诸位家臣，这正是本皇女追寻已久的祝圣乐园，就在这里，见证因果终结的降临。哼哼，红玉漆黑的我，会将诸位带向梦幻的门扉。啊，带向梦幻的门扉。Я смотрю, никто не произвел.Никак не впечатлился ее фразами. Да, 法师梅基斯图斯，感谢皇女的恩赐，今日今时在此献上为我幽夜净土之祝福。莫娜，你们这是？别问，加入我。В общем, все еще и начинают подыгрывать бедные девочки. 哦，对，感谢皇女带我们来到如此神圣之地。衷心感谢您提出这次旅行，皇女殿下。诸位的欢愉即是我之喜悦。如此真命尊奉之时刻，能令各位聚集在此，我现将踏上巡礼，以身躯感受故土的生命之海。毕竟无论怎么说，这里都是我灵魂的归宿。反倒是你，梅基斯图斯情。据说你是诞生自水元素的高贵之人，可灵魂。小姐的意思是，论游泳，没。飞谢儿，我忍你很久了，平时陪你装模作样演话剧就算了，可你竟然小看我这个天才。要比游泳，我能让你跪地认输。哦，小姐，小姐燃起斗志了。好耶，比一比，输的是小狗。Кто проиграет, тот тухлое яйцо. Сеншоу ру де тяосин. Чу-чу мэй ки сы ту сы чин. Динь джан вэй ки ю синь ао хуй бу сю. Сяо хуа. Во цун сяо дао да йо йон хай мэй шу гуо. Лай а. Сян пао дао хай бян де цай ши ди и минь.
你прям в одежде。他俩是认真的吗？跑到海边，那不是在比跑步吗？你现在没有安排对吧？我想在附近巡逻，一起吗？新燕要来吗？大家似乎都有事要做，那我先留守吧。刚好莫娜、菲西尔他们去游泳了，总得有人布置营地才行。这里放心交给我。你们要去周围走走对吧？正好看看风景，要是有什么好的观景点别忘了告诉我呀。哦，那就拜托你了。Так, хоть побегаем, посмотрим, где я вообще оказалась. Так, на карте посмотрим. Что это за архипелаг? О, о. Эй. Прикольно. Я никогда тут не была. И он вообще как-то оторван от мира. Архипелаг Золотого Яблока. Ну ладно. Теперь у нас сюда есть телепорт. Интересно, что нам здесь? Отправляйтесь на остров, о котором говорил Кадзуха. То есть нам надо еще переместиться на другой остров. Сейчас мы побегаем по этому. Боже мой, какие очаровательные. Непонятно, это что-то съедобное. Или это что-то взрывающееся? Лежачки. Все как в лучших домах. О, что-то интересное. И что это тут у нас такое? Картина злого кролика. А что вот это у нас? Непонятно, что это такое. Выглядит прикольно. Но непонятно. Сейчас энергия чуть-чуть восстановится. Так, волноход нам понадобится, скорее всего, чтобы добраться до нужного острова. Что здесь еще интересного? Ну, какой-то типа тропический остров. Ладно, здесь мы вроде все осмотрели. Пойдем на нужный остров. Угу. Так, это связано? Интересно, я вообще вот это задание выполняю, или я уже пошла к заданиям мечтательные видения? Сейчас вот я посмотрю. Непонятно. Такое ощущение, будто что они как-то взаимосвязаны. И, походу, нужно в какую-то другую сторону плыть. Главное не вылезти на мель! Нет.
Надеюсь, я хоть к нужному острову плыву. Какой-то остров, который не особо виден на карте. И походу мне не сюда, но мы сейчас осмотрим все здесь. Вдруг здесь что-то интересное. Ой, да, значит, все-таки раковины, они тоже где-то здесь. Их надо искать. Вот, значит, так выглядит раковина. Итак, несмотря на то, что вроде как я выполняю вот это задание, отпуск в архипелаге Яблоко, но у меня каким-то образом здесь задействовано еще и вот это задание «Мечтательные видения». Ну, в принципе, неплохо. И что, интересно, мне дает? Ага. А щедро, хочу сказать. И мне дадут парадный наряд принцессы. У меня, кстати, нет еще фишель. Но я так подозреваю, что это никак не связано. В общем, я смотрю. Сбор раковин — это очень выгодно. А, Зазя, у меня не связано. Просто желудок немного неудобно. Хорошо, я нашла 4 яблока. Когда будет лучше, ты съешь. Но задание... Не связано, Джахаар. Задание будет у меня. 你就去上面好好休息吧。 Так, и что, это считается, что я собрала ее? Я могу ее собрать? 好了,我找来四个... 没关系,扎哈尔。 Интересно, это засчитывается как сбор? Да, похоже, просто послушать раковину, она остается лежать, но она засчиталась как собранная. И где-то тут должна быть вторая раковина. Где-то вот прям тут. А, вот. Джахаар, не мянчала. Ника. 前面那个山洞, 我们先去那边休息一下吧。 Так, в общем, мы прослушали сообщение из двух раковин. Не очень поняла, что нам это дало, кроме как статус сбора раковин. Будет ли это как-то потом использоваться? Но сейчас, раз уж мы здесь, я активирую телепорт. И, возможно, возможно, я залезу туда наверх сейчас. Ага, и еще одна раковина. Не зря здесь бегаю. Интересно, как тут забраться-то? Возможно? Хватит ли у меня энергии?
надеюсь, что смогу здесь забраться. Ага, здесь можно передыхать. Передыхать, господи, передохнуть. Интересно, смогу ли я тут... Эй! А вот здесь... О, супер! А-а-а! С одной стороны, это, конечно, супер, а с другой стороны, у меня заканчивается энергия от всех этих прыжков. Так, нет, это не то. Мне же нужна энергия. Так, возможно, можно здесь будет остановиться и передохнуть. Так, если я сделаю так... О, супер. И энергия почти восстановилась. А мне вроде как совсем немного осталось карабкаться. Или много? Интересно, стоило ли вообще сюда карабкаться? Что там у нас? Вот там прикольное что-то. Есть ли тут какие-то сокровища? Должен же быть какой-то смысл. О, что там такое? Непонятно. Похоже, здесь ничего нет. Ну что ж, попробуем спланировать куда-нибудь сюда. Как раз у нас здесь нужно активировать точку телепортации. Интересно, это там... Что это у нас тут? Нападет ли оно на меня? Что это такое? Непонятно, какой-то барабан, вросший в растительность. О, так. Открылась часть карты. Интересно, далеко ли нам плыть? Ага, еще одна точка телепортации. Я думаю, что нужно все-таки здесь приостановиться и захапать этот сундук. Потому что, судя по тому, что их не видно на карте, есть риск, что я сюда просто больше уже не приплыву. И не буду знать, что здесь такая вкусняшка. Эй. Ау! Это подло. Так, давайте, падайте за борт. Так. Ау-ау-ау. Эй! Фига себе. Как подло.
Да, мне нужно было бы приплыть сюда с кем-то, у кого есть. И... Так, я еще жив? Так, интересно, засосет меня в водоворот? Интересно, что будет, если я прыгну в водоворот? Я должна это узнать. Что будет, что будет, что будет? Похоже, что ничего не будет. Мне просто сейчас... закончится энергия! Страшно, как страшно. Хе-хе. Так, сейчас мы здесь восстановимся. Так. И осталась последняя парочка. А, там не парочка, там их трое. Вместе с магом. Сейчас они будут на меня свое колдунство колдовать. Вау-вау. Фига себе. Как жестко. Эй! Это было не круто. Так. О, все. Миссия выполнена. Сокровище открыто. Так, мне надо развернуться, как-то развернуться. И вперед. Ага, и я прибыла, похоже, на нужный остров. Мне, конечно, очень интересно, что еще вот на том острове, который мы проигнорировали. Интересно, я смогу до него доплыть? Похоже, смогу. Но стоило ли сюда плыть, непонятно. Эй, давай, вылазь. Здесь ничего не было. В общем, нет, не стоило сюда плыть. И сейчас мы пользуемся тем, что у нас теперь супер-мега-телепортейшн. Так, интересно. Что-то происходит.
旅行者，派蒙，最好保持警惕。哎，怎么了？有东西吗？有人来过，而且没走远。这种气味，对方应该也是远道而来的客人。还有别人在这里，我总觉得有点吓人。喂，快找找线索。你说帽子上有水元素力，那我们就跟着元素力走吧。Так, интересно, здесь я могу что-нибудь нажать? Похоже, что нет. А, идите по следам с помощью чувства стихии. Не, наблюдательность. Долго бы я искала. Ага. Так. 似乎接近了，注意安全。Ага. Я так понимаю, что вот злодеи. 是愚人咒。该走攻击了。Господи, мне казалось, это будет мирный квест про отдых на пляже. Я еще думала, как это можно обыграть? 安息吧。去吧，剑出，影随。Эй, прекрати. Эй. 装起来吧。不出意料的坏运气。Так, не уследили. 剑影。Сейчас будем воскрешать.是影不见，太高了。说起来，这里为什么会有愚人咒啊？世上还有没薄荷、甜甜花和愚人咒的地方吗？好吧，也有道理。妈妈丢了，妈妈。你在找东西？妈妈，不可以，不可以丢呀。我什么都不知道，妈妈妈还我。你在找这顶帽子吗？可可的帽帽，给我，给我。这家伙看起来不太聪明呢。别欺负我，不然，不然我就打你。打不了我。站住！你们要干什么？又一个愚人咒，这话应该我们问你吧？你们在这座岛上想干什么呀？妈妈，保护好，不然哥哥会生我的气。别老抱着你哥哥那顶帽子了，得把他人找回来。请问他怎么了？没什么，有点生病发烧，难免胡言乱语。我没有义务向你们交代任何事，走开。这里是我们朋友的岛，你们最好小心一点哦。啊？这不是无人岛吗？我们可是来这……不，好吧，我说了，你们就不能再来烦我。那是我发明的新型能源机，我们只是找了座无人岛做性能测试而已。哼哼，你要是不答应，我们就……抢走这家伙的梦梦。不要，不要拿走梦梦！不许哭！喂，唉。好吧，我答应你们。对了，你们那台装置怎么冒烟呀？因为这没出息的玩意儿坏了。我可真不想说，但测试很不顺利。什么嘛，那你们赶快走吧，不送了。喂，走了。И мы не будем помогать им с установкой.
真是的，出门度个假还遇到这些家伙。鱼人众出现在偏僻的海岛，总觉得没那么简单。就算是在度假期间，也请务必保持警惕。另外，为了让女士们带着好心情度假，我有个提议，暂且让这件事留在我们心中吧。有什么需要注意或警戒的，也由我和旅行者负责。婉爷真是个体贴的人呀。派蒙过奖了，我只是觉得假日难得，不要被琐事打扰才好。美景当前，但愿各位都能开心。Честно говоря, я вообще упустила тот момент, в какой... Как мы заметили чьи-то следы, что кто-то там был, кого-то там не было. Ну ладно. Вернитесь в лагерь. Я надеюсь, мы можем просто телепортнуться туда. Еее! Ну что, соревнования уже закончены? Пайман, давай. Жги. 等一等，在这之前先让派蒙吃点东西吧，我看他出去那么久一定饿了。新爷，确实是走了不少路，对吧？你们几个出去玩的时候，我在海边捞了些海鲜，还摘了瓜果，用火烤一烤，非常好吃哦。这么一说我也有点饿了。本皇女也，我准备了很多，大家一起吃吧。手艺一般，没法跟我那开餐馆的厨师朋友比，但填饱肚子是绰绰有余。哦，开饭了，开饭了！请星燕亲一起来海岛，绝对是明智之举啊！不说了，我要第一个吃，你们就饿着吧。Пойман и еда. А.烧烤的香味，太好吃了。这今天是新燕负责晚饭，那明天的早饭我来做吧。好耶，我也等着吃。哦，对了，旅行者，有件事你好像忘了，我们到边上说吧。нам же дали。Я, правда, не очень сообразила, что мы должны с Венти именно связываться. Поэтому... Я думала, что это для каких-то других целей. Ну, попробуем. Я вижу, ты тоже заинтересован в людях, да? Ты помнишь, что Венди дал нам взрыв? А, нет, не взрыв. Венди сказал, что это Ду-Ду-Тонг-Сюн-И. Найди его, спроси. Этот человек лингтон, если есть какие-то важные сведения, он...Интересно. Вай, 这么快就想到我了？除了你，可没有人能用这种方式联系到我。你怎么在打喷嚏？猫尾酒馆附近很多猫呢，老板给了我过敏药，但没什么用。你还能再懒一点吗？好吧，温迪，我们在海岛上遇到了一些奇怪的事情。鱼人众，他们不是无处不在吗？冰神的部下可是很能干的，出现在哪里都不奇怪。可是出现在这里会影响我们度假呀。但听你的口气，应该没遇到什么麻烦，对吧？也就是说，你们一定已经解决问题了。话是这么说了。但我们觉得不太对劲，才想问问你的。你那里有线索吗？我也没听说任何有关鱼人众的新消息。不过别担心，
虽然我只是个卖唱的，必要时也可以联系我。就算帮不上什么忙，能陪你们聊聊天，多少能让你们放心吧。哼，这家伙。你们擅长冒险，外出旅行遇到意外的惊喜也不奇怪呀。但千万不要害怕它，可不是所有邂逅都叫危险。风在陆地上，自然也会在海边。白云漂浮的地方，风也随之而至。那就先聊到这里，我要去猫尾酒馆演出了。哦，再见。所以他的意思也是不用太担心愚人众，对吗？既然卖唱的也这么说，那就希望这次旅行平平安安，不要有任何怪事发生。跟朋友一起出远门，玩得开心才最重要。耶！Все, следующее задание я выполню уже в следующем видео. Что ж, на этом все. Всем спасибо за просмотр. И пока-пока!